Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на наш канал! Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы получать уведомления о новых видео. Все, что вы ищете об известных турках, есть на моем канале. Любимая пара Демет Аздемир и Джан Яман, у которой огромное количество поклонников по всему миру, поженились в Италии. Церемонии помолвки стали еще более особенными, когда свидетельницей свадьбы стала известная итальянская актриса Франческа Чилими. Демет Аздемир и Джан Яман отпраздновали свою свадьбу в Тоскане, Италия, со своими близкими друзьями и семьями. Церемония помолвки, которая была особенной, стала еще более особенной, когда свидетельницей свадьбы стала известная итальянская актриса Франческа Чилими. Франческа Чилими стала свидетельницей этого особенного момента, которого давно ждали поклонники пары по всему миру. Демет и Джан поделились своими фотографиями в своих аккаунтах в социальных сетях после церемонии помолвки. Дуэт решил поделиться этими радостными моментами со своими поклонниками, разместив свои фотографии в Инстаграм и Твиттер. В то время как Демет Аздемир и Джан Яман получали искреннюю любовь и поздравления от своих поклонников со всего мира, Франческа Чилими выразила свое счастье, наблюдая за их особыми моментами. После церемонии помолвки Демет и Джан остались в Италии, чтобы удовлетворить большой интерес своих поклонников и продолжить празднование. Дуэт провел мельчайшие детали свадебной церемонии и первые несколько дней своей новой жизни в Италии с близкими друзьями и семьей. Вы можете поделиться своим ценным мнением в разделе комментариев. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы увидеть больше видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания. Здравствуйте, мои дорогие подписчики. Добро пожаловать на наш канал! Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы получать уведомления о новых видео. Все, что вы ищете об известных турках, есть на моем канале. Любимая пара Демет Аздемир и Джан Яман, у которой огромное количество поклонников по всему миру, поженились в Италии. Церемонии помолвки стали еще более особенными, когда свидетельницей свадьбы стала известная итальянская актриса Франческа Чилими. Демет Аздемир и Джан Яман отпраздновали свою свадьбу в Тоскане, Италия, со своими близкими друзьями и семьями. Церемония помолвки, которая была особенной, стала еще более особенной, когда свидетельницей свадьбы стала известная итальянская актриса Франческа Чилими. Франческа Чилими стала свидетельницей этого особенного момента, которого давно ждали поклонники пары по всему миру. Демет и Джан поделились своими фотографиями в своих аккаунтах в социальных сетях после церемонии помолвки. Дуэт решил поделиться этими радостными моментами со своими поклонниками, разместив свои фотографии в Инстаграм и Твиттер. В то время как Демет Аздемир и Джан Яман получали искреннюю любовь и поздравления от своих поклонников со всего мира, Франческа Чилими выразила свое счастье, наблюдая за их особыми моментами. После церемонии помолвки Демет и Джан остались в Италии, чтобы удовлетворить большой интерес своих поклонников и продолжить празднование. Дуэт провел мельчайшие детали свадебной церемонии и первые несколько дней своей новой жизни в Италии с близкими друзьями и семьей. Вы можете поделиться своим ценным мнением в разделе комментариев. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы увидеть больше видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.